Всем привет! Сегодня я хотел бы сделать небольшой обзор кабеля стандарта Lightning для техники Apple от компании Blitzwolf. Данный кабель куплен в магазине Banggood. Дошел он довольно быстро, дней за 16 где-то. Значит, идет он в картонной упаковке, плотной, за счет чего он не поврежден в дороге. Внутри идет вкладыш. Возможно, сертификат качества, возможно, гарантийный талон. Вот. И, собственно говоря, сам кабель. На вид кабель очень похож на оригинальный от Apple. Данный кабель имеет сертификацию MFI, то есть качество его должно быть очень высокое. Но, глядя на клеммы, не скажу, что они очень уж надежными выглядят. Но раз есть сертификат MFI, значит должно быть нормально. Главная проблема дешевых кабелей — у них очень быстро окисляются клеммы, вот эти вот. И потом их приходится прочищать зубочистками или прочими предметами, в надежде, что после этого начнет он работать, этот кабель. ПВХ на ощупь неплохой. Должен быть довольно-таки прочным и износостойким. На разъеме Lightning есть надпись Blitzwolf. В общем, кабель должен быть очень неплохим. Я до этого брал другие кабеля Blitzwolf. Потеря по напряжению у них очень незначительная. Соответственно, и данный кабель должен быть тоже высокого качества. Спасибо за внимание. До скорых встреч.